Дополнительные инвестиции пока нам не требуются, то есть мы финансируемся пока из прибыли, но после того, как мы расширим серьезно штат и здесь все утрамбуем людьми и мозгами, то есть то сделаем инвестиционное предложение в телеграм-канале «Атлант расправил кошелек». Но вообще, по-настоящему, там уже есть несколько инвесторов, с которыми мы работаем, то есть я, скорее всего, им предложу в первую очередь, но тем не менее, если потребность в деньгах появится, я расскажу об этом в канале «Атлант расправил кошелек», но пока не надо, то есть своими силами пока все.